День Победы – это день и скорби, день скорби. У меня дядя воевал в войну, второй тоже был, воевал, заслуженные люди, тетка заслуженная. Но и день радости, победа, есть победа. Одна для всех, одна. И день – это вообще-то был день скорби, на сегодняшний день это уже воспринимается как праздник, который мы победили, и я думаю, что это важно для всех людей, хотя ветеранов сейчас не очень шефствуют. Это день скорби, день радости. Скорби за то, что погибло очень много людей, а радости за того, что, что все случилось, все перем... прошло как говорится, наши люди перем... Ой, перем... <соценно> перемогли в этой войне, и вышли. Конечно, это день радости, потому что победили в войне, и все хорошо, мы сейчас живем счастливы и тому подобное. А так бы неизвестно, что было бы. И радости, и день скорби. Жаль, что много погибло молодых людей. А жизнь сейчас какая? Выходишь, что зря жизнь свою не отдали. Что сейчас творится? Это большой праздник. Дело в том, что День Победы ознаменовал победу Советского Союза над фашистской Германией. И после этого многие народы освободились от фашистов и от этого ига. Если бы не было Дня Победы, так не было бы нас. Ну, как вам можно сказать, и День Радости, и Победы, все-таки Победа. Вот. А скорби столько людей погибло. Мне кажется, что оно совместимо это. Самое главное, что пом помнили этот день. Молодые особенно. День Победы, ну, для меня это как побед... День Победы это День радости, потому что э, прошло много времени после скорби, как четыре года прошло после скорби. Но знаешь, День Радости, День Победы это. И радость, и вместе с тем, и скорбь, потому что радость за то, что все-таки мы не попали ни в какую... Ну як вам сказати? Служили в хороше час, я вважаю. Скоро за те, що много повібло, і родственників, і родних, і бризків. Я ніколи не вважав, що це День радості. Особливо після останніх відомих заяв Путіна, що він би з Росією міг би перемогти в тій війні без України, це ганебно. Стільки українців загинуло у війні? Виборюючи незалежність для всіх, для всіх мирних людей. Але бачите, як складається. Так що говорити про те, що це для мене радість. Звичайно, приємно, що війна в той час, який я був малим, що війна закінчила. Але говорити, що це сьогодні раз дні це не, не той момент і не та думка. Победа есть победа, это была радость, а вспомнить все это, это скоро. А, мы не... радовались, когда победили. Победили. Ура! Кто победили. Шат, ты, ты. Так как? Это вывод какой сделал? Мож... Радовались мы, когда победили. Плакали и радовались. Да. А теперь что ж, победа есть победа. Только сильно унизили победистов, вот их, победителей.